Здравствуйте, дорогие друзья! Я рада вас приветствовать на моем канале. Сегодня в данном видео я сделала подборку из 7 видео по украшению тортов в осенней тематике. Украшать я их буду белково-заварным кремом, итальянской меренгой, самыми простыми и доступными кондитерскими насадками. В виде вот такой корзины осенней с подсолнухами торт. Покажу, как они делаются очень просто и быстро. Торт-букет в осенней тематике обязательно покажу вам. Вот такой шикарный букет также можно сделать. Также покажу вам вот такую осеннюю корзинку с каскадом неспадающих цветов. Также торт в виде осенней такой открытки. Мужской торт – это тоже большая редкость для осенних тортов. Также покажу вам торт с астрами. Розы здесь буду делать из насадки большая хризантема. И также покажу, как сделать вот такой роскошный торт-книга в красках осени. Я делаю торт в виде такой корзины с цветами. В этом видео я хочу показать и рассказать вам, как сделать такой торт в очень короткий период времени, потому что такие торты, конечно же, затратные по времени, во-первых, и крема они берут много. Какие насадки использовать для того, чтобы как можно быстрее выполнить такую обильную цветочную композицию, все расскажу и покажу в данном видео. Торт я буду украшать самыми простыми насадками, которые продаются буквально в каждом кондитерском магазине. Украшаю я данный торт в этом видео белково-заварным кремом или кремом на итальянской меренге. Сначала я покажу, как делаются розы. Насадка 3,5 см на выходе, обычная скошенная роза. Насадка эта у меня очень давно, она у меня даже без номера. Но она продается во всех кондитерских магазинах и на Алиэкспресс. Цвет здесь я смешала розовый и немножко коричневый. Получился такой немножко как бы грязно-розовый тон, он мне такой нужен был. Сейчас я показываю, как сделать среднего размера розу. Рисовые конусы, на которых я делаю розу, продаются на Алиэкспресс и в очень многих кондитерских магазинах. Делаем основание. Вот сейчас делаю огромную розу такую. Теперь я хочу коснуться именно темы скорости. Вот в таком торте, да, когда нету совсем времени, а торт нужен с очень обильной цветочной композицией. Что я для этого делаю? То есть я беру, во-первых, большую насадку роза. Роза цветок объемный, он сразу занимает собой большую площадь на торте. И вот, допустим, вот такая центральная роза, которую я в данный момент делаю, она в диаметре получается где-то точно 7 сантиметров. То есть вот то, что мне и нужно. Сам торт у меня 21 сантиметр в диаметре без украшений и 11 в высоту. Эти розы, как только я сварила крем, я отсаживаю их на подложку, и потом я уже буду плести саму корзинку. Сейчас я показываю, как сделать бутон. Также делаем основание. Буквально 3 лепестка здесь. Больше здесь делать ничего не нужно. И когда я сделаю вот эти все розы, делается это достаточно быстро, потому что насадка крупная, времени здесь у меня не было много на этот торт. И остальные цветы, которые я буду делать в этом торте, будут делаться из насадки штамп. То есть первое, что здесь, это, конечно же, тюльпаны. Все сейчас покажу в данном видео. Здесь я делаю из крема небольшое такое основание, просто чтобы держались эти цветы. И по центру будет у меня такое легкое возвышение. Не сильный такой бугорок. Торт здесь у меня молочная девочка с кремом клубничное мороженое. Оба рецепта есть, конечно же, на моем канале. Все ссылки оставлю вам в описании к данному видео. И ссылку также на рецепт самого белково-заварного крема. Здесь я тонким слоем на боковину торта наношу уже тот цвет крема белкового итальянской меренги, которым я буду плести саму корзину. Цвет орехово-коричневый, насадка 6 мм, открытая звездочка. Я здесь половину крема выпустила из кондитерского мешка, потому что мне работать было неудобно с ним.
Здесь где-то 2 столовых ложки крема у меня в мешке. Больше неудобно держать просто. И плету саму корзинку. Делаю перпендикулярно подложке одну перекладину. И потом уже перпендикулярно ей плету эти веточки. Корзину, конечно, проще отсаживать сидя. Я здесь стоя ее делаю, потому что мне перед камерой неудобно. Но вам, возможно, будет удобнее сидя ее делать. Делается она очень просто. И здесь, кто не научился еще выравнивать, это очень быстрый вариант украшения, беспроигрышный вариант украшения кремового цветочного торта. Это корзина. И вот таким образом я плету всю корзину. Делается это совсем несложно. Чем мельче у вас насадка для корзины, тем меньше крема вы израсходуете. Здесь мастихином я разравниваю вот эти вот какие-то хвостики, которые остались у меня от этого плетения. И начинаю, во-первых, устанавливать розы на торт. Сначала начинаю с самой крупной розы. Беру крупные ножницы, конечно, для этого, чтобы у меня уже цветы очень хорошо держались. И все розы устанавливаю вот в эту кремовую подушку, которую я сделала заранее. Там я потом еще пару розочек добавила, мне не хватило. Здесь для тюльпанов желтый цвет и коричневый я не размешала до конца. Сам кондитерский мешок я окрасила в бордовый цвет. Насадка обычная тюльпан. И я отсаживаю вот такие вот тюльпаны. То есть здесь я делала торт в красках осени. Вы же можете абсолютно в любом цвете это делать. Видите, как быстро из насадки тюльпан мы заполняем все пространство. Здесь насадка 8 мм открытая звездочка. Цвет фисташковый. Я делаю из этой насадки основание для такой растительности типа вереска. Здесь цвет у меня солнечно-желтый у красителя. Насадка номер 70, листик. Я из этой насадки отсаживаю листья. Здесь я смешала желтый и фисташково-зеленый, чтобы цвет немножко вот отличался от основания для вереска. Назовем его так, вот эту растительность, вереском в данном торте. Здесь буквально столовую ложку крема я окрасила в красный цвет. И делаю такие типа ягодок. То есть это не как у вереска, я капельки такие отсаживала. А здесь я делаю типа таких закругленных ягод, надуваю их как бы. И так акцентами прохожусь по всему торту. И видите, я не использую даже никаких насадок. Потому что даже для того, чтобы поменять насадку, на все это требуется время. И в принципе торт у меня уже украшен. Торт украшается очень несложно. То есть главное здесь понять принцип. Я добавила здесь несколько бабочек из вафельной бумаги. Они тоже, на мой взгляд, дополняют эту композицию. Композиция у меня получилась осенняя. Но вы можете гамму брать любого цвета здесь и сочетать именно уже под ваше время года и под ваш праздник. И делается, если понять принцип, это достаточно все быстро. Здравствуйте, дорогие друзья! Я рада вас приветствовать на моем канале. Сегодня я делаю вот такой торт с множеством подсолнухов. Это торт для мужчины, торт большой. Покрыт он у меня белково-заварным кремом и украшен он только подсолнухами, потому что именинник очень любит этот цветок, любит семечки, и поэтому хотелось именно сделать ему вот то, что он любит. Итак, главная здесь задача – это сделать, конечно же, сами цветы. Сейчас я покажу, как их сделать, что нам для этого понадобится.
Крем у меня только что сваренный, белковый. Крем должен быть совершенно свежий. Сейчас я делаю вот такое основание. Цветы крупные, и поэтому основание должно быть, конечно же, большим. Я беру сейчас мастихин, и вот эту вот шапочку мне нужно разровнять, чтобы потом очень плавно нанести на них именно семечки на это вот на основание, чтобы она была вот таким у меня как бы полукругом. Как такой шапочкой действительно смотрелась. Так же, как и серединка у живого цветка подсолнуха. Сейчас я беру насадку. Крем я окрасила желтый, у меня здесь цвет, и немножко оранжевого. Насадка у меня 352 галочка. Она, в принципе, продается везде, эта насадка. Можно взять обычный листик, но галочкой лучше всего, конечно, это получается. И сбоку я начинаю не сверху, а именно сбоку я начинаю отсаживать вот такие вот листья. Мы делаем это параллельно сейчас нашему кондитерскому гвоздику. Это я показываю, когда листья смотрят просто в стороны. Потом следующий цветок я покажу, как сделать листья, которые смотрят немножко кверху, потому что у живого подсолнуха у него по-разному очень листья расположены, в зависимости от сорта. Второй также ряд, видите, я приближаюсь как бы к серединке. Второй ряд, естественно, делаем в шахматном порядке. Это делается все очень просто. Главное запастись кремом. Здесь я сварила 150 грамм крема только на цветы. Основания у них тоже очень крупные. И 100 грамм крема я варила на обтяжку торта. Как потом я бока покрыла этого торта, я покажу тоже чуть попозже в видео. Вот такая вот у нас получается заготовочка. И сейчас я третий ряд, я их буду уже немножко как бы наверх, вот так вот, видите, вытягивать. Уже более мелкие у меня идут лепестки. Это делается все очень просто. Главное понять принцип. Смотрим за тем, чтобы была округлость, именно вот, чтобы не было таких геометрических полос у нас, потому что серединка должна быть круглой. Сейчас я взяла, окрасила крем черным и коричневым красителем. И у меня получился такой насыщенно черный цвет. Совсем немного крема я для этого брала, потому что много мне не нужно здесь. Я просто у кондитерского мешка отрезала кончик, где-то 2-3, может быть, максимум миллиметра. И получается у меня вот такие вот семечки. Я просто иду ровно по кругу и заполняю всю эту мою серединку. Не нужно здесь делать их вытянутыми, потому что у меня здесь подсолнухи уже спелые. Это уже спелые черные семечки подсолнуха мы имитируем вот в данном цветке. И все, вот так вот заполняем всю серединку. Крема уходит на это совсем немного. И поэтому окрашивать крема много здесь я не советую, вот в этот черный цвет. Вот такой у меня получился цветочек. Сейчас я отсаживаю его сначала на подложку. И мне нужно отсадить вот много этих цветов. И потом уже я с этими цветами их уже буду выставлять на торт. Опять делаем такое же основание, разравниваем его обязательно мастихином. Это очень важная здесь деталь в изготовлении этих цветов, чтобы именно плоская такая, достаточно округлая поверхность была у серединки этого цветка именно под семечки. Сейчас я беру также насадку номер 13. Это открытая звездочка, самая маленькая, 3 мм. И сейчас я буду делать еще у нескольких цветов окантовку вокруг семечек. Здесь я взяла, это я показываю немножко уже другой цветочек. Все то же самое я делаю, основание. Эту же насадка галочка 352. И видите, я уже их тяну наверх. Эти же точно лепестки, они у меня подлиннее. И как бы я их загибаю вверх. Потому что очень часто у подсолнухов лепестки располагаются именно так. Сейчас я беру опять кондитерский мешок с черным кремом, делаю семечки. И вот это вот то, что вытянулось, нужно сразу это будет убирать потом. Это я уберу. И по
окружности этих семечек я просто буду делать вот этой вот насадкой номер 13, самая маленькая открытая звездочка 3 мм. Я сделаю такие как бы еще ворсинки, или как это правильно сказать. Потому что у всех подсолнухов есть такие как бы элементы в цветке, которые обрамляют именно семечки. Здесь я взяла цвет, смешала черный и вот этот желтый, то есть он получился что-то приближенное к тому цвету, которым я буду делать листья потом. Видите, вот просто вот такой еще вариант цветка, потому что у меня часть будет просто с черной серединкой и часть вот с такой вот с окантовочкой. Вот таким образом я делаю все мои цветы. Теперь к торту. Торт я уже покрыла белковым кремом, и смотрите, как просто я сделала у него сегодня бока. Я беру кисточку кондитерскую силиконовую и просто прохожусь. Кипяченая холодная вода, смачиваю хорошо кисточку и прохожусь так же, как я делаю страницу у книги. И вот так все бока я прохожусь. И выравнивать ничего не нужно, получается очень красивая оформленная боковина. Здесь у меня надпись «С днем рождения». Это сахарная картинка. Накладываю я ее из центра и на бока выпускаю воздух. Насадка здесь у меня номер 5. Круг. Я ей сделаю сейчас окантовку у надписи. И такую же окантовку я делать буду по всему торту. Я не хотела на этом торте именно делать лишних много деталей. Вся здесь сосредоточенность идет в этом торте именно на подсолнухах. Видите, также по всему торту делаю такими завитками именно бордюрчик. Теперь я отсаживаю цветы. Цветы у меня все готовы. И я взяла сначала маленькие кондитерские ножницы, но мелковато они для этих цветов, и потом я уже взяла крупные ножницы, которыми я пользуюсь постоянно для тортов тоже. И вам советую сразу для подсолнухов брать, конечно же, крупные ножницы, потому что цветы огромные, и лучше, чтобы ножницы были уже поустойчивее. И таким образом я просто располагаю цветы на торте. Здесь мне хотелось сделать именно много подсолнухов, чтобы они богато смотрелись, так же, как они и растут на поле. Один может немножко прикрывать другой. Также я и хотела это же сымитировать именно в торте. Один смотрит в одну сторону, другой в другую, и чем больше их, тем лучше, потому что подсолнухи, они очень красиво смотрятся, когда их много именно. Здесь я хочу один расположить немножко повернутым вперед подсолнух, и я поэтому сделала основание из крема, чтобы он держался. Листьев я сначала не делала на них, потому что цветы очень тяжелые, объемные, и листья они бы еще усугубили их тяжесть и объемность. И там достаточно много у меня сейчас расстояний между цветами, чтобы отсадить хорошие листья. Все, верх торта я заполнила цветами. Сейчас мне не дохватило одного цветочка, я его доделала, уже не стала показывать. И сбоку вторым цветочком я его здесь располагаю. Вот единственное, что мне не дохватило, а так я все их сделала уже заранее. Итак, насадка номер 70 у меня. Листик, это 1 сантиметр на выходе. Листья у подсолнуха, как известно, очень крупные, и поэтому я сразу взяла большую насадку лист. Никаких растений между цветами я делать не буду здесь в этом торте. Хотела сделать именно мужской такой моно, как бы такую композицию из цветов, и поэтому я делаю просто крупные листья. Я буду делать бутон непосредственно на самом торте. Я взяла опять же мою насадку 352 галочку и делаю просто такой незамысловатый как бы круг вот из этих лепестков, как полузакрытый бутон подсолнуха. Видите, серединку я такой оставила,
И сейчас я там отсаживаю семечки. И все, и бутон готов. Также я буду делать пару таких же бутончиков спереди торта, я уже просто не стала это показывать. Сейчас, в принципе, вся моя композиция уже завершена. Я сейчас беру черный сахар, просто это окрашенный сахар кондитерский, кристаллический. И вот так вот я посыпаю здесь, ну, где считаю нужным, потому что как бы имитация семечек, да, потому что, еще раз повторяю, семенинник любит семечки, подсолнухи, и поэтому хотелось вот именно что-то дополнить. Из крема я побоялась делать здесь семечки, это смотрелось бы очень уже грубовато. Вот такая композиция у меня получается. В принципе, торт у меня готов. Еще раз повторюсь, что если у вас нет насадки 352 галочка, вы можете также сделать насадкой листик. Где-то 8 мм, даже может быть 6 мм на выходе, но лучше 8. Я надеюсь, что видео было полезным и познавательным. Подписывайтесь на мой канал, пишите комментарии, ставьте лайки, обязательно нажимайте на колокольчик, чтобы не пропускать выхода новых моих видео. Я всем желаю больших успехов и до встречи в новых видео. Сегодня в данном видео я показываю, как я собирала и украшала вот такой торт-букет. Торт большой, собирала я его из прямоугольного бисквита весом более 4 килограмм. Украшала я его белково-заварным кремом. Особенности украшения, особенности сборки торта подробно расскажу и покажу в данном видео, на что обратить здесь внимание. Крем у меня здесь с голубикой. Как я делаю подложку, как я выпекала данный бисквит и как я его нарезала, есть у меня уже видео на моем канале. Я вам ссылки все оставлю в описании к данному видео. Здесь очень важно не прорезать ножом подложку, потому что подложка самодельная. Сразу же, если будет на ней порез, вся жидкость протечет на вот эту вот бумагу, которая находится под пленкой. Пропитываю я коржи здесь обычной кипяченой водой. Бисквит прямоугольный, я выпекала его в предыдущем видео. Ссылку, естественно, я вам оставлю в описании под видео. Как вырезать такой бисквит на букет. Есть подробнейшее видео у меня на канале «Сборка торта букет». Крем с голубикой. Тоже есть у меня видео по этому крему. Крема здесь у меня ушло примерно 1,5 килограмма на начинку. На что здесь нужно обратить внимание? Крема наносим небольшой слой, где-то максимум 7 мм в толщину, чтобы был крем. И смотрите, последующий корж я уже срезала, видите, уже сильнее как бы эту лесенку делаю, чтобы потом на этой лестнице, так называемой, у меня уже располагались цветы. Ягоду провариваем обязательно на такой крем. Разравниваем, укладываю следующий корж. В следующем корже я уже также делаю вот это отступление с передней части. Видите, тоже где-то на 1,5 сантиметра я иду. И с боков я уже тоже делаю немножко такое закругление. Видите, оно как бы у меня идет на срез. Вот это тоже важно при сборке вот букетов. Очень аккуратно подрезаем ножом, ни в коем случае не дотрагиваясь до подложки. Если вы будете вот подобного плана подложку делать. Как сделать подложку, ссылку на то видео я тоже оставлю в описании. 3 коржа вот таких полноценных уложили. И то, что обрезки были от коржей, сейчас я ими буду выкладывать уже вверх завершение этого букета. Я всегда люблю бисквита иметь вдоволь на такие 3D торты и всегда выпекаю немножко как бы с запасом. Это очень важно, чтобы внутри торт был таким же красивым, как и внешне, чтобы разрез был четкий, с очень ровными слоями. И остаточки, которые остаются, можно всегда использовать для пирожного картошка, либо же для кейк-попсов. Ссылку на то, как я вырезаю вот этот сам бисквит из большого коржа, я вам оставлю в описании к данному видео, чтобы здесь просто не растягивать это видео, очень длинным его не делать, потому что все это уже есть на моем канале. Вот сейчас с боков я промазываю также кремом и делаю как бы из бисквита такую обертку этому букету.
Это будет очень красиво смотреться в разрезе. Каждый элемент бисквитный обязательно пропитываем, не забываем. Здесь вы можете для пропитки использовать все, что вам нравится. Сейчас обязательно уберем этот торт в холодильник часов на 5, чтобы он очень хорошо стабилизировался. Перед тем, как уберем в холодильник, я его, конечно же, оберну в пищевую пленку. Просто я здесь это все не показываю, потому что очень много времени отнимет в видео. Там, где у нас как бы вот ленточка, да, у букета, который он перевязан, я также промазываю кремом. И сейчас тонкими полосками бисквита я также выложу это место. Заготовка готова. Сейчас убираю ее в пищевой пленке в холодильник часов на 5. Мне прошло примерно 5 часов. Здесь у меня масляный крем на сгущенке. Температура этого крема в данный момент примерно 28-30 градусов Цельсия. То есть для того, чтобы он очень хорошо у меня быстро наносился на заготовку. Разравниваю просто шпателем. Крема здесь этого масляного ушло примерно 350-400 граммов. Масляный крем здесь во вкусе практически не чувствуется никак, он просто наоборот дополняет и обогащает вкус самого белкового крема, итальянской меренги. Как приготовить этот масляный крем на сгущенном молоке, подробное видео есть на моем канале, ссылку оставлю в описании. И убираю сейчас в холодильник примерно на час. Я покрыла уже кремом белково-заварным итальянской меренгой заготовку. И сейчас особо я не выравнивала. Сейчас вот такой силиконовой кисточкой я делаю такой рисунок, чтобы создать вид, как будто обертка у букета немножко такая гофрированная. Кисточку я постоянно смачиваю в кипяченой холодной воде. Цвет у крема я окрасила слегка, совсем немного в зеленый цвет. Листовой зеленый у меня цвет. И буквально я дотронулась зубочисткой. Сейчас посыпаю кондитерским сахаром. Он продается во всех кондитерских магазинах, также в обычных магазинах, где продается инвентарь для выпечки. Сейчас из обычной скошенной насадки роза 2 см на выходе я делаю вот такую окантовку. Насадка здесь большая звездочка, у меня здесь насадка василек. В принципе, можете любой здесь насадкой делать завершение там, где у нас будут стебли. Просто мне нужно закрыть пространство, потому что стеблей будет много. Стебли я буду делать из жевательных конфет. И этой же насадкой скошенная роза я делаю окантовку и спереди. Здесь очень важно не брать сразу много крема в пакет, в мешок кондитерский, чтобы он у вас просто не запузырился, и чтобы вам удобнее было работать. Я дважды здесь наполняла кондитерский мешок кремом. Кто-то скажет, не сползет ли все это украшение с масляного крема. Ни в коем случае. У меня этот торт пережил очень длительную транспортировку, никуда ничего не делось. То есть абсолютно стабильный, хороший торт. Здесь цветочки из мастики я заготовила уже заранее, покрыла их слегка золотым кондурином. Я не успела отснять, как я делала вот эту ленточку, которой перевязан букет. И этой же насадкой скошенной розы, этим же белым белково-заварным кремом. Ленточка готова. Теперь из распылителя, такой он у меня сухой абсолютно кондурин золотой, я окрашиваю вот эти окантовки у обертки. И также сзади прохожусь.
Заметьте, что кондурин сухой, он не на спиртовой основе, это просто порошок кондуриновый. Делаю сейчас хризантемы. Из насадки 226 травка я отсаживаю на основание вот такие вот тычинки. Насадка номер 79 хризантема, я отсаживаю уже лепестки. Делается элементарно просто такая хризантема. Основание сделала просто из насадки звездочка, я имею в виду у цветка. Сейчас 2 ряда делаем вот таких закрытых и потом открываем. Цвет у меня здесь лимонно-желтый. У тычинок и у самих лепестков тоже едва заметный, но окрашен лимонно-желтым цветом. Здесь у меня крем. И на 3-м уже ряду лепестков я их раскрываю. То есть делается она элементарно просто, эта хризантема. Показываю только одну, потому что иначе займет очень много места в видео. 5 хризантем я таких сделала, чуть побольше, чуть поменьше. И сейчас делаю розы оранжевого цвета. Насадка номер 128. Я ее сделала более узкой с помощью плоскогубцев. Сейчас просто поподробнее покажу здесь, как он отсаживается. Цвет оранжевый я окрашивала, обычный оранжевый цвет. Гелевый водорастворимый краситель. Работала ночью, поэтому уже, к сожалению, камера не всегда у меня, рука попадала в камеру. Было очень жарко в этот день, когда я делала этот торт. И поэтому приходилось работать ночью с этим тортом, чтобы хоть немножко жара спала. Сейчас также кондурином, но уже бордового цвета, сухим, заметьте, кондурином, я вот так окрашиваю каждую розочку. И также я окрасила все хризантемы этим же бордовым кондурином. Теперь цвет у меня вишнево-красный, вот у этих роз, у темных. Также окрашиваю сухим бордовым кондурином каждую розочку. Розы делаются очень просто этой насадкой. Насадка 128 роза, большая. Она очень удобная для изготовления именно крупных объемных цветов, но не высоких. То, что и нужно для украшения торта букет. Вот здесь, наконец, у меня камера сфокусировалась, и я отсняла полностью всю розу. Но делается она проще простого, обычная садовая роза. Но благодаря этой насадке она делается очень быстро и получается сразу красиво. Также окрашиваю сухим кондурином бордовым. Заметьте, он у меня без спирта, это просто порошок. Розы у меня все готовы, цветы готовы, и устанавливаю на торт. Торт все это время, конечно же, находился в холодильнике. Для того, чтобы устанавливать цветы на торт, лучше, конечно же, пользоваться длинными ножницами. И помогаю себе вот такой деревянной шпажкой. Крема белкового на обертку букета, назовем ее так, у меня ушло из расчета порции на 150 грамм белка. Остался еще немножко крем, и я его использовала на листья. И также на 200 грамм белка я варила крем, чтобы сделать все эти цветы. То есть крема ушло здесь много, из расчета порции на 350 грамм белка. Устанавливаю цветы не близко друг к другу, потому что я еще буду сейчас между ними отсаживать тюльпаны. Насадка обычная совершенно, у меня здесь тюльпан. Цвет у меня здесь розовый. Я его окрасила просто поинтенсивнее и смешала просто розовый и белый, и не промешала до конца. И получился вот такой немножко меланжевый цвет, но смотрятся они очень красиво, такие тюльпанчики. Подробнейший мастер-класс есть у меня и по
тортом корзина с тюльпанами и по самим насадкам тюльпан, смотрите, пожалуйста, в описании к данному видео. Оставлю вам все это под видео. Здесь насадка номер 8, обычный круг. Цвет хаки здесь у крема, украсители я имею в виду. Отсаживаю просто такие, надуваю столбики. Это у меня будет основание для маленьких беленьких цветочков гипсофилы. Гипсофила присутствует, как правило, во всех почти букетах, поэтому здесь я тоже ее буду использовать. Весь крем белково-заварной, итальянскую меренгу я окрашивала здесь гелевыми водорастворимыми красителями. Здесь из насадки номер 5, обычный круг, я отсаживаю цветочки, имитацию, скажем так, цветочков у гипсофилы. Делаю просто такие точки из белкового крема, и потом, когда их будет много, они очень красиво дополняют собой букет. Здесь еще на подложке я отсадила 5 бутонов. Это у меня тоже не вошло, к сожалению, в кадр. 5 бутонов обычных розовых. Из той же насадки 128 роза. И также я их слегка покрыла перламутром, вот этим бордовым кондурином. Итак, гипсофила готова. Теперь уже можно отсаживать листья. Листья я отсаживаю из насадки номер 70. 10 мм листик. Цвет у крема здесь, у красителя, листовой зеленый. Листьями здесь не увлекаемся, делаем их выборочно и в качестве таких акцентов. В качестве стеблей я нарезала длинные жевательные конфеты. Нарезала я их примерно по 2,5, максимум по 3 сантиметра. И просто вставляла сзади в крем. Вот такой торт у меня получился. В данном видео я показываю, как украсить вот такую осеннюю корзинку. Что нам для этого понадобится? Для этого я мой торт уже покрыла с боков коричневым белково-заварным кремом. Сверху я покрыла его белым белково-заварным кремом. Мы берем насадку 6 мм, открытая звездочка. Берем нашу насадку и перпендикулярно подложке проводим вот такую линию, и потом перпендикулярно уже этой линии мы делаем вот такие вот перемычки, как бы такие прутики у корзинки, да? Вот, смотрим, чтобы между ними было достаточно ровное расстояние. Потом также делаем вторую и заполняем такими же прутиками между каждой перекладинки. Стараемся делать это перпендикулярно подложке, чтобы у нас вот эта вязь никуда не уходила. Вот таким образом я покрываю всю корзинку. С передней части, там, где у меня будет каскад цветов, я эту перемычку, вот этот переход, да, закрываю эту корзинку, чтобы мне потом впоследствии это закрыть все цветами. То есть не надо здесь переживать за то, что будет это видно как-то. Все это закроет каскад цветов. Я начинаю с той же точки, где я делала стык у моих прутиков, да, чтобы это было тоже закрыто все цветами впоследствии. Оттуда же я начинаю отсаживать вот этот ободок у корзинки. Делаем такие дугообразные движения, закручивающиеся такие как бы дуги. И очень важно, чтобы они шли внахлёст на корзинку, то есть на эти прутики, да, чтобы они как бы собой их закрывали. Вот видите, вот здесь вот я показываю, здесь как раз каждый у нас прутик, он закрывает внизу эту корзинку, вот то, что у нас идет внизу плетение. И таким образом мы проходим по всей корзинке. Вот этот стык у нас, он как раз окажется под каскадом у нас цветов. Потом я беру вот такую вот заготовочку из бисквитов. У меня здесь кремом, она у меня также прослоена, эта заготовочка бисквитная. Я вырезала ее в форме такого треугольничка.
Выравнивать тут ничего не нужно, просто можно ее было покрыть также коричневым белковым заварным кремом, но я не стала даже этого делать, потому что времени у меня не было. Я ставлю ее на торт в том месте, где она должна у меня располагаться. Вот я смотрю на этот стык, где у меня была закончена корзинка, где я закончила эти прутики отсаживать. Отталкиваясь от этой точки, я ставлю вот эту маленькую корзинку наверх. Заготовку под эту маленькую корзинку. Все. Одним шпателем этого достаточно. Желательно ее очень сильно охладить, вот эту заготовку из бисквитов, либо же вообще убрать ее в морозильник. И потом уже в мерзлом виде поставить на торт. С ней ничего не будет, но это будет гарантом, что она у нас без крошек, без всего встанет на торт. Этой же насадкой 6 мм открытой звездочкой я начинаю отсаживать корзинку вот эту маленькую. То есть тем же самым способом я делаю такие же прутья этой корзинки. Сначала вдоль корзинки я провожу длинный прутик и потом ставлю вот такие вот перемычки этому прутику. То есть принцип отсаживания данной корзинки абсолютно такой же, который мы делали и большую корзинку снизу. Все, наша корзинка готова. Теперь мы приступаем к изготовлению самих цветов на этой корзинке. Я окрасила вот в такие цвета крем белковый, то есть насадка у меня изогнутая роза 1,8 см на выходе. Я ее сузила. Ей я буду делать розы с острыми лепестками, так назовем их, да, потому что какая-то разновидность чайной розы, скажем так. Оранжевого цвета топ-декором я окрашивала. Это у меня просто для основы белый цвет крема, без всякого красителя. Здесь я цветом охра окрасила желтый и такой оранжевый, зеленый. Я там мешала несколько цветов. Это у меня был лепесток тюльпана, а это насадка травка. Я окрасила вот таким вот сиреневым от фирмы Топ Декор тоже. То есть это у меня будут такие поросли. Здесь я взяла насадка просто роза. Она не изогнутая, а как прямая, но на скос идет. Тоже где-то 1,8 см на выходе. Я окрасила шпателем сам кулек желтым кремом. И внутрь него я накладываю ложкой просто оранжевый крем. От себя делаем ей бутон. И насадку держим по отношению к гвоздику под углом 45 градусов. То есть не параллельно гвоздику, а как бы 45 градусов. Вот видите, я показываю здесь. Это очень и очень важно. Вот. Вот таким вот образом. И получаются такие как бы остренькие такие кончики у него. То есть можно и нижней частью насадки, но будет, вот видите, вот такая вот ляпка. То есть я ее специально показала. Лучше, конечно, делать это как бы, стараться там, где нету крема, и вот все-таки тонкой частью насадки это делать. Вот такие вот розы получаются. То есть это какая-то разновидность чайной розы. Тонким выходом насадки делать вот такие вот как бы защипы, да, на этих лепестках. Вот такие вот розочки симпатичные получаются. Мы их все пока откладываем, отсаживаем на подложку. Потом мы будем с нее брать и уже ставить на торт. Теперь я делаю вот такой вот фантазийный какой-то осенний цветок. Вы помните, в начале видео я окрашивала им желтым кремом, и внутрь я просто ложкой наполняла пакет
вот таким оранжевым кремом. То есть мы делаем основание как у розы, а потом мы делаем один лепесток и на него еще два внахлёст. Видите, да, как? И получается так, что очень необычный такой, но в то же время такой эффектный цветок получается. Как бы 3 лепестка внахлёст идут. И окрас такой осенний очень, и в нашем букете будет смотреться очень симпатично такой цветочек. Тоже кладем его на подложку. И таким образом отсаживаем их как можно больше, этих цветочков. Ну, примерно смотрим уже по размеру нашей корзинки. Корзинку я делала 26 сантиметров диаметром. Поэтому нужно, конечно, цветов там достаточно много мне было. То есть, видите, лепесток, а на него еще 2 внахлёст. Опять лепесток, еще 2 внахлёст. На самом деле делается как роза, только вот мы утраиваем эти лепестки как бы. Здесь я делаю такой растенице типа бархатцев. То есть вверх-вниз я делаю основание как у розы, и вверх-вниз я просто оранжевым кремом, насадкой роза, делаю вот такие вот незамысловатые цветочки. Они нам нужны будут, чтобы заполнять вот такие пустые места. Здесь я опять продолжаю делать свои розы с острыми лепестками, потому что мне их нужно было отсадить целую массу. И чтобы вам вот опять показать, то есть я делаю по тому же принципу. Острием насадки я каждый лепесток как бы защипываю, и тем самым он получается таким остреньким. И по этому принципу я их делаю и делаю. Вот такие розы у нас получаются. Теперь следующий этап нашей работы. Это все цветы, которые мы уже сделали, нам нужно отсадить на торт. Мы должны здесь уяснить одно правило, что цветы мы отсаживаем на таких вот тортах, где много кремовой флористики. Мы должны их делать снизу вверх, то есть чтобы у нас основание было, чтобы цветы у нас в конечном итоге не оползли. Только не только о красоте мы здесь должны думать, но и о стабильности этого торта. Цветы отсаживаем в том порядке, чтобы они не создавали собой симметрию. Здесь я включаю насадка травка у меня вот с этим вот сиреневым кремом. Потом я это поподробнее уже покажу, как я это делала. Это я в конце буду уже видео показывать. Вот этот вот большой цветок я здесь на боковую часть уже отсаживаю. Конечно, в передний план мы ставим самые удавшиеся, самые красивые наши цветы. Не повторяем, еще раз я говорю, наши цветы. Очень важно, чтобы они были одного размера по высоте, чтобы они не выпирали как бы один над другим, а чтобы они плавно переходили один к другому, потому что здесь что нам нужно уяснить? Во-первых, у нас здесь каскад, который идет из одной корзинки через большую корзинку, как бы стекает на подложку, да? Это как бы такой каскад цветов, и поэтому если один из цветов будет выпирать над другим, это как бы уже будет некрасиво. То есть в других тортах это будет хорошо смотреться, но здесь нам именно вот такую лавину из цветов нужно создать. Поэтому здесь все цветы мы располагаем так, чтобы они все как бы смотрели в одну сторону. Это очень важно сделать, чтобы мелкие, конечно, по бокам как-то были, более крупные, более по центру. И еще раз повторюсь, не ставить более 2 цветов вместе, потому что иначе начнется симметрия, чтобы не было грядок вот таких из цветов. И тогда у нас все получится. То есть постоянно нужно обо всем помнить. То есть вот такие мелкие ставим на бока. Эти какие-то более такие вот простенькие цветочки сзади заполняем ими пространство. Все. Теперь насадка. Лист тюльпана мы берем с цветом охра внутри него.
И отсаживаем вот такие вот стебли. Стебли очень придают такой осенний окрас нашему торту. И по всему торту идем по всей вот этой цветочной композиции, по всему цветочному каскаду обязательно в одном направлении. И также вот такие поросли из сиреневого крема. Он как бы сиренево-бордовый, очень красивый тон получается. И тоже по направлению ниспадания вот этих цветов. Потому что иначе это будет смотреться очень плохо. Они будут как бы в разнобой, а нам нужно именно всеми цветами подчеркнуть, что они падают у нас из той корзинки. Я беру опять свою насадку роза изогнутая и делаю такие как бы произвольные бутоны от розы, да, чтобы заполнить вот эти пустоты, где вот они еще бы должны были бы быть заполнены. Тоже делаем это обязательно по ходу этой лавины цветочной. Ни в коем случае не в разнобой. То есть это такой торт, который вот все его детали должны подчеркивать собой именно вот это вот как бы выплескивание этих цветов. Очень внимательно просматриваем, где у нас чего не достает. Где-то там еще чего-то добавляем. Теперь берем насадку 6 мм. У меня здесь совсем маленький листик. И зеленый крем я окрасила. Я смешала окраситель фирмы Rainbow Dust, Holy Green, и немножко желтого туда добавила, и немножко коричневого. Получился вот такой вот у меня насыщенный такой цвет, как бы тоже к осеннему близкий. Почему такие мелкие листики я взяла? Чтобы не закрывать собой именно вот эту вот осеннюю окраску этого букета, да, вот этой всей нашей цветочной композиции. Потому что зелени здесь, на мой взгляд, уже не должно быть так много, как было бы то в летнем, допустим, торте. Потому что корзинка мне нужна была в данном случае именно осенняя. Вот, и везде очень внимательно просматриваем всю корзинку и заполняем все пустоты. Когда мы убедились, что все листики у нас отсажены, мы еще раз и еще раз просматриваем. И вот это белое пространство я слегка заполняю вот такими вот бусинами золотого цвета. Они очень гармонируют хорошо ко всей нашей композиции. Вот такой торт у нас получился. Работа трудоемкая, торт трудоемкий, но очень красивый зато получается, на мой взгляд, такой чисто осенний. Сегодня в данном видео я украшаю вот такой торт на юбилей мужчине, торт в красках осени, торт-открытка его также можно назвать. Торт я буду украшать белково-заварным кремом, итальянской меренгой. В данном видео я покажу, как сделать вот такую богатую осеннюю композицию самыми простыми и доступными кондитерскими насадками. И самое главное, что я хочу донести в этом видео, это то, как украсить вот такой большой торт без такого идеального финишного выравнивания. Потому что выравнивание белково-заварным кремом очень многим не удается сделать. Как это сделать простыми совершенно методами, я все покажу в данном видео. Сначала сделаю цветы. Делаю сейчас хризантемы. Полосочку из красного крема я отсадила у внешнего выхода у насадки. И внутри я заполнила таким бежево-красноватым цветом. То есть он у меня немножко бежевый, смешан с коралловым цветом. Насадка у меня здесь номер 80, обычные хризантемы. То есть делаю небольшие, обычные совершенно хризантемы. Расцветка здесь вот такая мне понадобилась, чтобы все это было в таких приглушенных достаточно тонах, потому что уже взрослому мужчине я этот торт делала. И мне нужно было это выдержать в более или менее такой ровной, спокойной осенней гамме. Сразу здесь обратите внимание, что делаем именно небольшие хризантемы, потому что 3 крупных цветка у меня будут потом впоследствии в композиции, как бы 3 таких основных акцента. И если будут и крупные еще хризантемы в придачу, они просто собой будут заглушать композицию и испортится весь основной вид. Поэтому на это очень нужно обращать внимание всегда и на размер цветов. Я сделала здесь 5 хризантем.
И вот теперь делаю вот такие фантазийные осенние цветы. Просто без насадки беру кондитерский мешок и отсаживаю, срезала у него уголок примерно сантиметр, отсаживаю зеленое основание. Насадка номер 104, роза маленькая совсем, где-то сантиметр на выходе. Делаю вот таких 5 сейчас как бы начальных лепестков, чтобы они у меня были как ориентиры. Цвет бежевый у меня здесь у крема. И делаю на каждом лепестке вот таких 3 лепестка. Может показаться, что немножко такими гармошками я это делаю, как бы немножко трясущейся рукой, чтобы у меня было по 3 лепестка на каждом основании. То есть 2 по бокам маленьких и 1 в центре побольше. Получится это у всех абсолютно. Главное здесь знать принцип, чтобы внизу обязательно была основа и широкая достаточно основа. И сверху уже делаю по лепестку как основание, как ориентир, 5 лепестков. И потом уже иду вот такие вот по 3 лепесточка на каждом основании делаю. Для изготовления всех цветов и украшений вообще всего этого торта я использую всегда для белков заварного крема гелевые водорастворимые красители. Цвет у меня здесь бежевый. Буквально каплю коричневого красителя я добавила в крем и получился бежевый цвет. Теперь я буду использовать насадку 234 травка. Обычная маленькая травка, вот такая насадка. Цвет у меня здесь фисташково-зеленый, я смешала с желтым у крема. И делаю вот такие вот как бы тычинки, то есть серединка у цветка у меня такая объемная, и она горкой выпирает вверх. То есть я так и хотела сделать, в принципе, здесь. Это что-то такое, может быть, уже полуподсохшее, вот какие-то цветы такие фантазийные. Именно чтобы это напоминало нам что-то осеннее. Потому что, допустим, как сделать подсолнухи из белков заварного крема, есть отдельное видео на моем канале. Я вам ссылочку, конечно же, оставлю в описании к данному видео. Другие осенние тортики. А вот таких цветочков еще у меня не было. И для мужских тортов это очень, я считаю, такой вариант подходящий, потому что мужские торты – это вообще отдельная тема. Далеко не каждый цветок к ним подходит. И поэтому я решила вот ограничиться здесь вот 3 такими цветочками для этой композиции. И они внесли с собой такой осенний колорит. 3 цветка, мне здесь таких будет абсолютно достаточно. Цветами я здесь не увлекаюсь. Белково-заварного крема, итальянскую меренгу, я варила для украшения всего этого большого торта из расчета порции на 250 грамм белка. Торт большой, он не огромный, не размером с противень, но все равно большой торт. 32 на 24 сантиметра. Делаю 3 этих цветочка. Основание делаю также, насадка травка, и делаются эти цветы очень быстро, и они собой занимают большое очень пространство на торте, что мне и нужно было в принципе. Вообще вот эта композиция, которую я сейчас вам показываю, она очень выигрышная. Ее можно использовать для каждого сезона, и для женских тортов, и для мужских тортов. Если вы просто будете расцветку менять, допустим, розовыми эти цветочки делать, в зимних тортах где-то шишки, может быть, добавить, а сама композиция также будет располагаться. И самое главное, что делаются эти все цветы самыми простыми и доступными кондитерскими насадками. Теперь делаю самые простые розы. Здесь у меня цвет бордовый, я смешала с коралловым, и у меня получился вот такой цвет у крема, у красителя. Я делаю очень такие примитивные, как бы может показаться на первый взгляд, розы. Делаю я это намеренно, потому что торт для взрослого мужчины, чтобы они не были какими-то фигурными особо, а делаю именно вот такие вот незамысловатые, тоже как бы они немножко такие уже полузакрытые, эти розы. Именно все такое осеннее. И делаю я тоже несколько таких розочек. Повторяться не буду, потому что делаются они элементарно просто. Насадка у меня просто здесь изогнутая роза, примерно 2 сантиметра на выходе. Торт я вот так покрыла белково-заварным кремом, но я его не выравнивала, финишное выравнивание я не делала, то есть он у меня как был, вот в таких зазубринах, в каких-то, в рытвинах, все это я оставляю, чтобы это смотрелось как бы таким современным покрытием, сейчас очень модно такое покрытие на тортах, поэтому я его просто покрываю из аэрографа. Вы можете его вообще здесь ничем не покрывать, оставить его просто так, можете из распылителя его покрыть. Цвет у меня красителя, я его разбавила кипяченой водой, в аэрографе просто фисташково-зеленый. Он у меня очень сильно разбавлен здесь водой, чтобы именно дать просто легкий оттенок вот этому торту, чтобы у меня он сочетался с другими цветами на торте, этот оттенок. Вот это важно очень. Торт я просто выравниваю всегда обычной большой стальной линейкой.
То есть просто я его выровняла под прямоугольник, но финишное выравнивание, самое сложное, я не делала здесь. Вы можете также из всех доступных вам распылителей все это делать. Это все на ваше усмотрение. Я привыкла аэрографом, уже много лет работаю, поэтому мне очень удобно это все покрыть просто аэрографом. Сейчас лишнюю влагу, которая осталась от аэрографа, удаляю с подложки одноразовой бумажной салфеткой. Очень хорошо она впитывает всегда кухонное полотенце одноразовое бумажное. И все, прекрасно уже можно дальше работать. Я вам здесь специально не делаю сейчас бортиков, показать вам хочу, как просто цветы будут смотреться вот на такой не до конца выровненной поверхности. И потом уже как вот с такими ободочками будет смотреться. То есть это все на ваш выбор. Специально сделала это видео, чтобы показать вам, кто мучается с выравниванием, что можно и так украсить белковым кремом торт. Делаю небольшое совсем основание для цветов. Чем выше мы сделаем основание, тем потом больше цветов нам для украшений понадобится. Это для новичков я говорю, чтобы вы уже себе уяснили, что цветов можно очень много сделать, и их все равно не хватит, потому что вы основание для цветов сделали, допустим, очень бугристое. Здесь я меняю цветы местами, потому что очень крупный цветок у меня оказался с краешку, и он очень плохо смотрелся. Камера этого не передает, но я уже вживую, когда смотрела на торт, я это увидела. И сейчас смотрите, торт у меня без вот этих вот ободочков. Смотрится он немножко как-то хаотично, и поэтому я решила сделать вот такую окантовку. Насадка у меня 6 мм открытая звездочка здесь. И смотрите, я не вплотную прижимаю насадку к торту, а как бы немножко ее приподнимаю, как айсингом мы работаем, когда украшаем пряники. На весу как бы тянется вот эта линия из крема над поверхностью, и только тогда получится вот такая ровная линия. Если вы будете вплотную прижимать эту линию из крема к торту, у вас ничего не получится. У вас она будет извилистая и будет тогда неровно. Боковины торта я украсила, так смотрится гораздо более аккуратнее торт, я считаю. И низ я украшаю просто вот такими завитками, элементарнейшими, чтобы не забить именно вот этими линиями саму красоту вот этой вот цветочной композиции, потому что она уже у нас и так очень объемная, я считаю, для мужского торта. Из насадки номер 135 гортензия я делаю вот такие незамысловатые цветочки. Я смешала вот этот вот фисташковый цвет и белый, и просто отсаживаю там, где считаю нужным, просто такими акцентами. Цвет у листьев у меня просто листовой зеленый. Насадка листик номер 71 сантиметр на выходе. Цифру кладу здесь. Цифры я всегда заготавливаю заранее из мастики, покрыла их кондурином, и они у меня уже высохли очень хорошо. Из этой же насадки роза я отсаживаю вот такие бордовые, как бы незамысловатые тоже бутончики у роз. И заранее из мастики я подготовила вот такие ягодки. Тоже бордовый с коралловым я смешивала здесь тон для этих шариков. Просто сделала шарик из мастики, и одноразовой вот такой деревянной шпажкой я делаю в них углубление. И получается вот такие как бы ягоды рябины или еще что-то, просто осенние какие-то ягоды. Вообще декором здесь дополнительным я не увлекаюсь, потому что торт уже для взрослого очень мужчины, и поэтому мне хотелось передать именно такое осеннее настроение, но не заглушать его чем-то таким вот очень помпезным. Посыпала здесь посыпочками тоже в шоколадных таких тонах, и в принципе мой торт уже готов. И я надеюсь, что видео было полезным и познавательным. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, пишите комментарии. Я всем желаю больших успехов и до встречи в новых видео. Сегодня я украшаю вот такой осенний тортик с игольчатыми астрами, с желтыми розами, которые я делала насадкой. Огромная хризантема 402L. То есть я подробно покажу, как я ей пользуюсь, чтобы сделать вот такие симпатичные розочки. Потому что, как правило, эта насадка практически у всех кондитеров лежит без дела. Сегодня мы найдем ей очень достойное применение этой насадки. Итак, что же нам для этого понадобится? Для изготовления данного тортика. Заготовочку я оставила в холодильнике. И делаю я свои астры. Сейчас просто я объясню, какой насадкой. Все, вот смотрите, как я делаю
сами астры. То есть я делаю сначала основание для цветка. Я на наше основание как бы захватываю каждый лепесток снизу и тяну его наверх. Снизу с белого крема и тяну наверх. И вот так вот лепесток за лепестком. То есть не сверху мы их ставим и отрываем, а именно вот с боков, иначе они у нас все распадутся и просто абсолютно не будут держаться. Второй рядок уже после основания мы делаем чуть повыше, внахлёст и чуть-чуть повыше. Может быть, где-то какая-то будет, какой-то лепесточек будет повыше, какой-то пониже. Мы каждый наш лепесток обязательно делаем внахлёст к предыдущему ряду, иначе они все у нас просто упадут. Теперь о креме. То есть основание, вы, наверное, поняли, я сделала просто белым кремом, у меня без насадки, просто переходник был одет на кондитерском мешке. А крем я ничем не окрашивала. То есть я окрасила здесь просто мешок сиреневым красителем от фирмы Топ Декор. И просто заполнила мешок белым кремом, белково-заварным, абсолютно без всякого красителя. И вот на выходе вот такой красивый цвет у нас получается. Идет очень сильная экономия красителя при этом. И идет очень естественный цвет, вот именно игольчатые астры. Как только у нас загрязняется насадка, сразу же мы ее протираем. Какая же это насадка? Насадка это у меня круг номер 6. То есть это где-то 2, может быть 3 миллиметра она на выходе. Даже не 3, где-то 2, наверное, она. То есть такая насадка всегда присутствует в любом базовом наборе насадок для начинающих кондитеров, даже в наборах для айсинга. То есть такая насадка, мне кажется, есть у всех. И вот сегодня мы ей, этой именно насадочкой, делаем вот такие вот роскошные игольчатые астры. То есть я сейчас это показываю в реальном времени. Я не стала вот именно ускорять это видео по данному цветку, чтобы вы видели, как я это делаю. То есть здесь просто нужно запастись терпением, и потом у нас получаются роскошные, очень естественно выглядящие цветочки именно астры игольчатой. Потому что астр очень много разновидностей в природе. Вот сегодня мы делаем именно эту разновидность. Итак, лепесток за лепестком. Обязательно смотрим, чтобы они у нас внахлёст шли с предыдущим рядом. Вот такая вот красивая астрочка у нас получается. Теперь я проделываю то же самое, чтобы вам закрепить. Основание делаем достаточно широкое. Ни в коем случае, чтобы у нас не болтался этот цветочек. И сразу же лепесток за лепестком. Здесь я немножко ускорила, чтобы вам не так скучно было смотреть. Лепесток за лепестком, второй ряд уже начинаем немножко раскрывать, но делаем все обязательно внахлёст, чтобы у нас вся эта композиция просто не разваливалась потом. Видите, как снизу я тяну каждый лепесточек и потом как бы раскрываю. Опять снизу каждый лепесточек. Лепесточек насадка у нас номер 6. Окрашивала только кондитерский мешок. А внутри у меня крем белый. Вот так вот он превосходно распределяется и получается вот такой естественный цвет. То есть все это делается в принципе несложно, просто нужно приспособиться, так же как и к любому цветку. Цвет можно брать абсолютно любой, просто астры, они обычно какие-то сиреневые, такие бордовые. То есть потом я буду делать, естественно, более мелкие, там как бутоны, но это я уже не стала снимать, чтобы не занимать просто место в видео. Сейчас я показываю, как же я делаю насадкой огромной хризантемы 402L вот такие прекрасные, превосходные розочки. Я беру вот такой рисовый конус. Насадку я держу от себя под углом 45 градусов. Три лепестка.
внахлёст делаю первые, вот так вот как отрываю. И они слегка у меня надстоят над основанием этой розы. Потом делаю 4 лепестка, и вот там, где стыки этих лепестков, я их не повторяю, то есть я делаю постоянно в разных местах эти стыки, иначе не будет видно рисунка. И делаю еще 4 лепестка, и место стыка опять меняю. Видите, вот такая вот роза получается. Но так как у нас, естественно, это насадка хризантемы, образовывается такая юбочка. Но это не беда, я прям насадкой ее поправляю. Насадку после каждого цветка, естественно, я протираю. И вот такая шикарная розочка у нас получается. То есть как бутон. И если еще чуть больше лепестков сделать, она будет шире. У меня там будут еще, я просто не стала это показывать. Вот смотрите, какой красивейший цветочек у нас получается. Его можно как и на центр торта, также и на бока торта поставить. Теперь мы будем устанавливать наши изготовленные цветочки уже непосредственно на торт. Вот такая у меня заготовочка, 20 сантиметров диаметром у меня нужен был тортик. Покрывала я слегка его кремом, красителем, слегка я добавила в крем цвет янтарный. Я сделала вот такое основание просто белым кремом, без насадки, из переходника, чтобы цветочки стояли чуть повыше. Вот эти вот центральные именно цветы. Вот видите, какие роскошные просто розочки получаются благодаря вот этой никчемной для многих насадке 402L огромной хризантемы. Пожалуйста, напишите в комментариях, у кого лежала эта насадка несколько лет и никто ей не пользовался. Вот эту крайнюю розочку я ее сняла уже с рисового конуса, потому что он был очень высокий для крайней розочки. И еще с того бока будет такая же крайняя, где я сниму с рисового конуса, потому что уж слишком она высокая для вот этого, да, для завершения цветочной композиции. То есть она очень легко снимается с него, и если вам нужна покороче, вот астрочку большую вниз еще мне захотелось поставить. Очень красиво будет смотреться. И маленькую совсем такую я сделала. Беру я насадку номер 79, хризантема маленькая, и делаю вот такие вот листочки у всех цветов. Почему я это не сделала заранее? Очень часто в таких тортах, благодаря вот этим листочкам, цветы слипаются. И поэтому не во всех тортах я их делаю сразу на этих цветах, потому что потом это сильно мешает в работе. Потом, вот где нужно, я такими ненавязчивыми такими лепесточками сделаю это. Потом я сняла все насадки, просто переходником я делаю основание для вереска. То есть такой растенице, которое осенью очень часто встречается везде. И это у нас как бы стебли, или как их назвать уже, да, но основа для вереска. Вереск сам я буду делать бордового цвета сегодня. То есть не увлекайтесь тоже этим вереском. Здесь нужно просто вот вовремя остановиться с ним, я так считаю. То есть нажали, отпустили сразу, чтобы они не были огромными. Просто нажали и отпустили. Я окрасила здесь крем. Изначально цвет у меня фисташково-зеленый. Он очень благородно смотрится вот на таких тортах. Это цвет естественной зелени. Потом я одела насадку 8 мм листик. Не крупнее, здесь не нужно крупнее, иначе это все будет в листьях. И там, где есть пустоты, я просто заполняю. Не увлекаемся листьями, потому что зелени уже очень много здесь на торте. Просто где вот такими штришками закрыть вот эти пустоты. И потом насадкой номер 5, открытый кружок 2 мм, я сделала вот такие веточки волнообразные. Ну, захотелось мне вот так вот сделать, дополнить эту композицию. Все. Теперь я уже, когда вот всмотрелась в этот торт, больше листьев не нужно, я взяла 2 мм, отрезала просто у небольшого мешочка кондитерского, смешала красный и коричневый краситель, и буквально ложка у меня здесь белкового крема, и делаю вот такими касательными движениями наш вереск. То есть цветочки вереска, или как их правильно назвать. Такой бордовый цвет у меня получился. Они очень гармонично будут смотреться, эти веточки вереска, вот в нашем именно таком достаточно осеннем тортике. И так вот по всем этим нашим основаниям для вереска проходимся вот такими касательными капельками
и делаем, стараемся, чтобы сильно там пустот не было тоже, потому что когда очень редкие вот эти вот цветочки у вереска, тоже смотрится некрасиво. То есть достаточно заполняем вот эти вот все основания для вереска. Вот так вот это все получается у нас. Теперь я беру кисточку. Мой краситель вот этот фисташково-зеленый, я его развела водой. И кисточкой делаю такие вот небольшие веточки, то есть чтобы придать уже завершение нашей цветочной композиции. Обязательно мы всматриваемся в каждую эту веточку, и обязательно, чтобы не было у нас таких прямолинейных линий, потому что это испортит весь торт сразу. Здесь очень важно кисточку постоянно омакивать в нашу жидкость, иначе будут разрывы на белковом креме, будут такие пузыри очень некрасивые. И потом я беру посыпочку и посыпаю акцентами. Посыпка у меня цвет желтый, бордовый и сиреневый, то есть как раз цвет этого торта. И посыпаю такими акцентами, где вот веточки у нас, где вот это все у нас располагалось. Я очень надеюсь, что данное видео было вам полезным, познавательным. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, пишите комментарии, нажимайте на колокольчик, чтобы не пропускать выхода новых моих видео. Я всем желаю больших успехов и до встречи в новых видео. Сегодня в данном видео я украшаю торт «Книга», большой торт в красках осени. Торт я буду украшать белково-заварным кремом, итальянской меренгой. Украшения я буду делать самыми простыми и доступными кондитерскими насадками. Все покажу и расскажу в данном видео. Итак, сначала я сделаю цветы. Для первых цветов мне понадобится насадка листик номер 70, насадка травка номер 234, все это по 10 мм на выходе, и насадка номер 5 круг 3 мм на выходе. Итак, делаю обычное основание из белого крема. Здесь можно любой насадкой делать это основание. Насадка травка здесь 234, 10 мм на выходе. Цвет у крема я окрасила бордовым и сиреневым красителем, и получился такой достаточно приглушенный бордовый цвет. Здесь из насадки номер 5 3 мм круг. Я дальше продолжаю делать основание этого фантазийного цветка. Здесь я просто каплю черного красителя смешала с белково-заварным кремом с белым, и получился вот такой легкий серый оттенок. Из насадки номер 70 листик, я ее показывала в начале сейчас, я делаю просто вот такие лепестки у этого фантазийного осеннего цветка. Что-то напоминающее большую хризантему, либо же георгины, либо же цветы протеи. То есть тут все кто как воспринимает. Сам цвет у лепестков я окрасила янтарным цветом красителя. Краситель здесь я использую гелевый водорастворимый краситель. Он лучше всего всегда окрашивает белково-заварной крем, итальянскую меренгу. Можно здесь использовать большую насадку хризантема, но так как насадка листик есть практически у всех, я думаю, она есть в любом наборе, даже для самых начинающих кондитеров, продается везде и всегда. Сделала такой бутон. И сейчас бордовым кондурином я слегка окрашиваю сами уже эти лепестки. Этого можно не делать, но я все-таки делаю. И вот такой бутончик получается именно в осенней гамме. Опять делаю основание. Сейчас покажу, как я делаю вот такой раскрытый цветок. Назову его так: осенний цветок.
Цвет самого крема, как я уже сказала, я окрасила янтарным цветом красителя, а сам кондитерский мешок я окрасила этим же красителем янтарным, только насыщенно, то есть я его не разводила в креме, а непосредственно самим красителем я окрасила мешок. Такие лепестки получаются объемные сразу этого цветка. Крем плотный, поэтому лепестки получаются вот такие немножко как надорванные, но для фантазийного цветка это все нормально. Также припыляю слегка кондурином и сейчас делаю такие фантазийные астры. Может быть это и астры, может быть это какая-то просто растительность осенняя. Из этой же насадки травка 234. Очень удобно делается и очень быстро. И астры вот эти фантазийные также я припыляю бордовым кондурином. Их я делаю не крупными, потому что смотреться они уже в торте не будут. Торт у меня большой, размер с противень 32 на 42 сантиметра. Здесь насадка 352 галочка. Из нее я сейчас буду делать нечто похожее либо на суккуленты, либо на листья эвкалипта. Эвкалипта существует десятки видов, бывает и с острыми лепестками, очень разные. Цвет у меня здесь изумрудный, зеленый у красителя. Я его обязательно развела с каплей черного красителя. Из насадки галочка получается превосходный вот такой кустик. Насадка 128 роза, примерно 2,5 см на выходе. Скошенная роза, я ее, естественно, сделала более узкой плоскогубцами. Это необходимо всегда в насадках розы делать. Итак, для розы делаю основание. Здесь у меня камера плохо сфокусировалась, поэтому показываю уже 4-й цветок. До этого, как оказалось, что камера, она у меня и в начале этого цветка не сфокусировалась нормально. Делаю основание, делаю лепестки. И самое важное, что здесь я делаю, я каждый лепесток делаю вот таким острым, просто дотрагиваюсь основанием насадки до лепестка. И получается вот такой острый краешек. Делается это элементарно, просто и быстро. А цветок уже выглядит более таким натуральным и естественным. Цвет здесь у красителя я использовала красный, обычный красный краситель. Но добавила я его буквально капельку, и получился вот такой приятный теплый коралловый оттенок у самих роз. Потому что гамма у меня осенняя, теплые цвета используются именно вот в украшении этого торта. И если бы я делала розовые, холодные цвета у роз, это смотрелось бы не так хорошо. Здесь показываю крупную розу, как делаю. И вот так показываю, как делаю бутон. Накручиваю просто основание. Насадку обязательно нужно делать более узкой плоскогубцами. Иначе не получится цветы того качества, которые нам нужны. Обрамляю буквально 2 лепестками, и бутончик готов. Теперь насадка номер 80 хризантема. Из нее я буду делать бутончики именно хризантем. Крупные хризантемы здесь использовать я не буду. Цвет у меня здесь майской зелени. Я едва на кончике шпажки деревянной дотронулась до белков заварного крема и таким образом окрасила, чтобы они не были кипельно-белыми у меня, а вот такими слегка зеленоватыми. Делаю вот таким образом бутоны хризантемы. Делаются они элементарно, просто и быстро. Сам торт я уже покрыла белково-заварным кремом. Цвет у меня здесь янтарный у красителя. Я развела каплю красителя в холодной кипяченой воде. И сейчас из аэрографа я покрыла слегка всю эту книгу. То есть ненасыщенный он должен быть для того, чтобы сделать вот такую золотую книгу. И теперь вот такой кисточкой силиконовой я делаю страницы, обозначаю. Обязательно постоянно нужно смачивать кисточку в красителе, чтобы получились страницы, иначе белковый крем будет рваться. Убираю все излишки, влаги
Здесь у меня кондуриновый золотой спрей на спиртовой основе. Покрываю спреем только страницы. На расстоянии минимум 50 сантиметров от торта я распыляю спрей. И благодаря тому, что я покрываю только страницы, часть спрея так или иначе попадает на сам торт сверху и ровно распределяется по торту. Для бордюров мне понадобятся насадки номер 15, номер 16 и насадка большая 1М. Из насадки номер 15 6 мм открытая звездочка буду делать окантовку у книги. Сам крем здесь у меня опять же янтарный. Вы можете просто в желтый цвет красителя добавить каплю коричневого, у вас будет янтарный цвет. И сам мешок я здесь окрасила красным гелевым пищевым водорастворимым красителем. Все красители здесь у меня гелевые, пищевые водорастворимые красители. Для закладки я взяла насадку большую номер 1М. Делаю вот такие, видите, я специально здесь показываю, замедляю движение, чтобы вам показать, в красках осени получается такая очень красивая закладка у книги. Торт 32 на 42 сантиметра, поэтому крема здесь, конечно, нужно много. В качестве начинки у меня здесь в одной половине был медовик, а в другой бисквит классический с малиной. Надпись у меня сделана на сахарной бумаге, не на вафельной, а именно на сахарной. Пленку с сахарной бумаги я уже удалила. Теперь аккуратно из центра по бокам я разгоняю картинки воздух. И здесь насадка номер 16, 4 мм открытая звездочка. Цвет здесь янтарный, опять же у меня вот так он называется у красителя. Я делаю окантовку и начинаю выставлять цветы на торт. Начинаю с самого крупного цветка. Делаю основание для цветов, так как книга огромная. Не всегда рекомендую делать основание для цветов на книге, но здесь сделаю, потому что огромная цветочная композиция у меня будет. Торт на большое очень количество порций. Вес торта составил около 8 килограмм. Здесь уже в украшенном виде. Выставляю вот в таком порядке. Просто вам для примера, как это делаю. Рецепт крема белково-заварного, конечно же, есть на моем канале и в планетарном миксере, как я его делаю, и ручным миксером, и даже без весов и без термометра есть у меня такой рецепт. Все оставлю вам в описании к данному видео. Белково-заварного крема на этот торт я варила из расчета порций на 350 грамм белка. Первую порцию я сварила для цветов на 200 грамм белка. И 150 грамм белка вторую порцию я варила уже для обтяжки торта и для бордюров. Как я уже сказала, торт очень большой. Все это я вам напишу в описании к данному видео. Очень аккуратно, постоянно всматриваясь в эту композицию, я расставляю приготовленные заранее цветы. Вот в таких больших композициях я люблю, конечно, делать быстро, украшать эти торты, бывает на скорую руку украшаю. Но когда вот такие огромные композиции, цветы нужно изготовить заранее. Я всегда об этом говорю, потому что здесь можно просто ошибиться и выставить эту цветочную композицию не так, как бы хотелось, если делать непосредственно уже цветы, ставя их сразу на торт. То есть нужно подумать. Всегда, когда есть такая композиция, нужно подумать. Из остатков крема я делаю вот такие розовые бутоны с обеих сторон книги. Из остатков вот такого желто-красного крема из насадки 1М я делаю такие импровизированные физалисы, то есть цветы физалиса, и они очень красиво дополняют также эту композицию, потому что физалис у нас всегда ассоциируется, конечно же, с осенью. Очень хорошо он делается именно из насадки 1М, этот физалис. Сразу хочу напомнить тем, кто никогда еще не работал с аэрографом, именно на белковом креме, любая погрешность здесь, если вы дотронетесь до торта, она будет видна. И вам потом нужно будет ее чем-то закрывать. Из насадки 70 листик
Я уже показывала ее в начале видео. Я делаю просто листья. Листьями не увлекаюсь. Цвет у листьев здесь у меня фисташково-зеленый. Здесь я из мастики заранее сделала вот такие ягодки. Очень просто они делаются. Просто шарики, внутри углубления у них, красный цвет у них. Просушила их заранее. И ставлю их в те места, в которые считаю нужным. Бабочки у меня здесь из вафельной бумаги. Они ни в коем случае не размокают на белково-заварном креме. Есть отдельное большое видео именно торта с бабочками у меня на белковом креме. Ссылочку я вам оставлю в описании. Покрыла также слегка посыпочкой здесь сахарной. И в принципе мой торт уже готов. Сборка таких больших тортов я вам тоже оставлю в описании к видео. Есть у меня подробные видео, как я и подложку делаю для такого торта, как я собираю такой большой торт. Ссылочку я оставлю. Вот так выглядит книга со всех сторон. Показываю вам. Торт огромный. С таким тортом работать с одной стороны легко, а с другой стороны нужно постоянно помнить о его масштабах. И я надеюсь, что видео было полезным и познавательным. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, пишите комментарии. Я всем желаю больших успехов и до встречи в новых видео.